Приветствую, путник! Добро пожаловать на канал Гильдия Геймс. С вами я, Гильмастинон, и мы продолжаем проходить Genshin Impact. Ребят, прежде чем начать, скажу вот что. В пятницу у меня свободный день, как вы знаете уже. И я снимал в последнее время всякую фигню. По типу, по комментарии, которые у меня не левые чуваки писали, даже не подписались. Ну и вот, решил сегодня не заснять Геншин. Если вам захочется перенести Геншин со среды на пятницу, то прошу. Комментарии открыты. Ну ладно. В прошлой серии что мы делали? Мы с вами начали вторую главу сюжетки. Победили ветряного какого-то элементаля. И нам сейчас путь в церковь. И там мы, походу, должны будем своровать специальную лиру. Или арфу, как там называется этот предмет. Ладно. Надеюсь, что вам данное видео понравится. Как обычно, с вас лайкос, подписка. Ну а мы почапали. Итак, нас ждет этот, зеленка, как я помню. Но надеюсь, что все пройдет гладко. Главное, чтобы все прошло гладко, как говорится. Ё-моё, еще эта отышка. Вон он, 60 метров. Так. Здоров. Венди. So this Holy Lyre de Himmel is... Ты говорил о небесной лире. Да, вот лира. One of the most treasured items in Mondstadt. It's the lyre that Barbados used to play. Самое драгоценное сокровище Манштата. На этой лире играл сам Барбарос. Опа-на. With it, perhaps I can help Dvalin draw his gentle nature back out of this nightmare he's going through. Возможно, музыка небесной лиры поможет дракону пробудиться от его чудовищного кошмара. Will it really stop Stormterror from causing more damage? Ты правда думаешь, что музыка поможет усмирить ужас бури? Of course! I'm the best bard in the world. Я уверен в этом. Ты сейчас говоришь с лучшим бардом в мире. There's not a single song I do not know, no matter if it's from the past, present, or future. Мне знакомы все песни древности и современности. Look me in the eyes. Do you not find me trustworthy? Что, ты не веришь мне? Я тебе, конечно, верю. So how can we get the Holy Lyre? Как же мы доберемся до небесной лиры? It's said that it's enshrined deep within the cathedral, somewhere safe. Говорят, что она надежно спрятана где-то в соборе. I'll go take a look around. You can come if you want. Я собираюсь наведаться туда. Вы со мной? Угу. То есть мы собираемся и правду своровать ее. Что за звук? Ладно, пох. Мы же второй раз тут. Let me handle this. Предоставь это мне. Hello there, sister. Добрый день, сестра. May the Animo God bless you, young bard. How can I help you? Да хвалит тебе ветер, юный бард. Чем могу помочь? Actually, I know a secret that can save Mondstadt from its current predicament. Знаете, что мне известна тайна, которая может спасти Манштадт. Oh, what a blessing from the god of Animo. Хвала аним. Да ну But вас. you should report that to the Knights of Favonius. Why have you come to me? Но тебе следует обратиться по этому вопросу к
рыцарем Орда Фавони, почему ты пришел сюда? Because you, dear sister, are able to help. Конечно, я шел сюда не просто так. Ты можешь мне помочь? I'd like to borrow the Holy Lyre. With Yeah. it, I'll be able to help Storm Terror. Прям напрямую сказал, одолжить небесную лиру. Она может помочь. Please see yourselves out. Пожалуйста, покиньте помещение. Так и What? думал. It's a vicious dragon indeed, but once the acting Grand Master makes up her mind, nothing can stand in the knight's way. Рыцари сами будут решать, что им делать с драконом. Мы не вправе стоять у них на пути. That's simply not acceptable. Wouldn't Storm Terror end up getting killed that way? Но они не убьют его. Мы не можем этого допустить. That foolish beast betrayed the winds. Not even the god of Anemo themselves would forgive it. Это глупое создание передало восточные на ветра. Оно не заслуживает прощения Анима Архонта. Ох. Please, I beg of you. Угу. I'm afraid not, little bard. Нет, юный Барт. Ну так и думал. Strange. Somehow I feel so bad rejecting this sweet child. Почему-то мне кажется, что не стоит отказывать этому мальчику. Then, I guess I'm left with no other choice. Ничего не I поделать. cannot hide anymore. Длинную сущность. My disciples, rejoice! Behold, the god of Anemo, Barbados, has descended. Рождайтесь, верные, узрите явление Барбатоса. Shocked, aren't you? Don't you just want to cry out and rejoice? How does it feel to finally meet the god you've been serving? Ой, дебил, Венди. Я, конечно же, знаю, что ты Барбатос, но все-таки... Какой же ты дебил, блин, ей-богу. Ты только что восстановился. If there's nothing else, I'll be going back to handle the cathedral's paperwork now. А ей лишь бы пофиг. Да. Wait! Ну чё? Huh? She didn't even bat an eyelid. А ты чё хотел? But I have at least learned what I wanted to know. Ну, я узнал все, что She хотел. didn't deny that the cathedral is enshrining the Holy Lyre. Конечно, она с собой находится. Now, since you're the hotshot of the Knights of Favonius, Ты звезда Орла maybe Фавони. you can give it a shot. Ты тоже попробуешь? Ой, блин, серьезно. Barbados bless you. Так я подчиняюсь рыцарю Орда Фавони. Нэнс. I know you. You and Amber saved Mondstadt that day. Так, Эмбер спасли Манштадт. Ну да. So what brings you here? Да. Tasks from the acting Grand Master. Так, рыцарь Is понадобится. that so? Действительно. Not that I don't trust you. It's just that a suspicious bard came looking to borrow the Holy Lyre as well. Приходил за лирой. He's full of nonsense and even called himself Ой, ты Barbados. чушь. He must be up to something. There are regulations in place for the use of the Holy Lyre. Currently, it's only used in Ludi Harpastum. Сейчас мы должны ее только на... Так, чё? Небесная лира строго регламентирована. Сейчас мы достанем ее только на Лудигирпастум. Праздник, что ли, какой-то? Signed documents from the Grand Master, Seneschal, and community representative are all required. Тебе понадобятся подписанные документы от магистра Орда Фавониус, от Синишаля и народного представителя. Ёпти-моптель. So, may I see the document from the Knights of Favonius? Так, действующим
Регистр. Так. Здесь я забыл их принести. Пайман их съела. Блин. Ой, можно приколиться, но... Да. Не, давайте, я хочу прикольнуться. Hey! A Прости, signed Пайман. document is required. Without it, there's not much I can do. Писанные документы. Если у тебя нет бумаг, я не могу тебе помочь. Now, if you'll excuse me, I really am quite busy as of late. Ля ты крыса, блин. Блин. It didn't work. I knew it. Ага. You knew it? Так и думал. I just wanted to know how influential the hotshot of the Knights of Favonius is. Насколько мало влияния у братца Сордов Фавониус. Ага, сейчас тебе, блин, в глаз бы дать. You see, the best warrior should always be presented with the best sword. And yet here we are. Лучшему воину полагается лучший меч, однако... Does the story not make for a fitting Я ballad? считаю об этом песню. So what are you trying to say? That we're not good enough? Ты на что намекаешь? Думаешь, мы достаточно хороши? No, that's not it. More of a commentary regarding Mondstadt's inability to see the warrior standing right before its very eyes. Блин, балабол еще тут. Нет, во мне говорит разочарование в Монштадте, который не способен разглядеть величайшего воина. Ну, спасибо. Very well. Looks like borrowing it is not going to be possible. We're simply going to have to steal it. Так, иду, нам придется ее украсть, ну, наконец. Today we stand for free will. Any suggestions on just how we steal it? У кого есть идея? Come now, speak up. That's what free will is for. Я не собираюсь нарушать закон. Look at you, sidetracked from the start. Венди, я бы с удовольствием бы, если мой герой не тупил. Давай. But seriously, you're more suitable for the job than I. Ну, боюсь, тебе что-то... Ну, все-таки Aside from придется. singing, I don't really have any other talents. Я только могу петь и ничего более. Besides, if I was caught, I'd have no one to right the grave injustice of my arrest. В случае неудачи за меня никто не будет выручаться. How Ну can да. it be a grave injustice if you got caught stealing red-handed? Как можно получиться за того, кого поймали на краже? But things are different for you. You are the superstar of the Knights of Favonius. You have made contributions to Mondstadt. Угу, суперзвезда Орда Фавониус. Should you get caught, you would easily be able to talk your way out of it. Даже тебе, если тебя поймают, тебе ничего не будет. The guards here, it seems they're off duty throughout the night. Ночью собор не охраняется. If we manage to seize this opportunity, it should be smooth sailing from here. Если тебя поймают, то дела будут плохи. Stop mentioning us getting caught! Прекрати говорить, что нас поймают. What do you say? Погоди, ты притворяешься Барбатосом? Yes. Seems I did mention that. Что-то вроде того, Your ага. point being? Ой, блин. Ой, мой герой еще тут тупица. То мы тебя и искали. Why does your decision hinge upon whether or not I am a god? Это еще почему? Paimon will fill you in on her background story when we get the time. Когда будет достаточно времени, я расскажу, почему Нэнес ищет аниме Архонтой. Я помогу дуально, даже если ты не Архонт. Huh? Мысли. Я не хочу, чтобы вы
потеряют друг друга. Ха-ха, вот так вот. Ага. Так. То лишь теперь учимся время. Так, мне надо до полночи. Вот. Так. Окей. Тебе подвал. У-у-у. А вот это уже нехорошо. Все-таки есть этот народ. А тут можно присесть? Тихо. Ой, блин. Ой, блин. Как присесть? Ё-моё. Так, секундочку. Тихо. Главное, чтобы меня не увидели, ведь так? Ладно, тогда вот так пойдем. А, бег нельзя. Так, тихо. Тихо. Бег. Ходьба. Тихо. Бег. Так, что там? Сторожил идет. Тихо, тихо. Так. Моя задача пробраться вон туда, ведь так? Так. Бег. Ой, тихо. Тихо. Блин. Тихо. Ёпти-мопти. Хардкор. А я не могу прыгать. Тихо, во. Проход. Так. Ага, ага. Сейчас он, значит, поворачивается. Ой, тихо, тихо. Лишь бы не заметил, лишь бы не заметил. Опа! Фу! Прорвались. Блин! Who are you? Вот это я, блин... She disappeared. Freeze! What are you doing here? No, run! Бежим. Oh, we're busted. Run! What? Follow me. Так, все, понял, сваливаем. Ать. Блин, почему? Плохо дело. Ладно. Ран самим. Ноги в руки. Беги, желтый.
Беги, беги. Ё-моё. Ран, ран. Master D-Luke, this is this week's accounts. Так, господин Делюк, вот выручка за это. Делюки. The disaster has greatly affected business. Бедствие серьезно влияло на бизнес. Well, let's hope it all ends soon. Все это безумие скоро прекратится. И мы Hi! тут. We'd like a seat at your, least conspicuous table. Да уж, Барбатос. The second floor has fewer customers. You'd be less conspicuous up there. На втором этаже есть меньше людей. But aren't you a bard? Why not sit front and center? Быть в центре внимания. Забайтил. Let's save the paid performance for next time. We'll be heading up now. See you in a bit. Давай договоримся о платном на выступлении в следующий раз. Да уж. Hey, keep an eye on them. There's something strange about that bard. I'll go ask around. Приглядывай, этот бард выглядит подозрительно. Я пока веду кое-какие справки. Ask who exactly? У кого? The protectors of Mondstadt. У защитников Манштата. Так, все, на второй этаж. Так. Master D-Luke, have you seen two thieves around? О, господин Делюк, вы не видели здесь двух воришек? What happened? Why have you mobilized so many guards? Что произошло? Откуда эта толпа? Haven't you heard, Master D-Luke? Two thieves are trying to steal the Holy Lyre. Разве вы не слышали? Два вора пытались украсть небесную лиру. Oh? How odd. Неужели? Isn't it? The Holy Lyre is a treasure that was played by the god of animal themselves. Such a precious piece of cultural heritage. Ага, бесценное сокровище. Why would one want to steal something they can't sell off? Would pay better to steal from my sellers. И то верно. Зачем чем похищать то, что нельзя продать? В моих грибах можно найти много более полезных наживы. Huh? Не поняли. Sorry, off topic. Believe they headed that way. Двое бежали в ту сторону. Ох, ё. Understood. Thank you, Master D-Luke. Спасибо, господин Делюк. Ё-моё. Он нас не сдал. Так. И чё? Типа к нему надо? Ага. Фу. Today, I think I'll have a Мне glass of... стаканчик. Венти, ты, блин, барбатос недоделанный. You can put down that bottle you stole from behind the counter. Верни на место бутылку, которую ты украл. Something cold. Чего-нибудь холодненького. Right. Хорошо. I want answers. Сейчас вы вот идите на мои вопросы. Let me finish my drink first. I'll pay you. Well, with a performance. Я дам бесплатное представление. It's not about money. Не о You деньгах, seem too young to be drinking. дочь, чтобы пить вино. No need to worry. When I started drinking, you were still... Я старше, чем выгляжу. Еще того, чтобы вот идти на мои вопросы. You want to ask, who's this? Am I right? Ты про него спрашиваешь? He is Master DeLuke, the boss of... the owner of this tavern. Это господин Делюк. Ай! Да мы поняли это. He's very famous. By the way, his dandelion wine is one of my favorites. Знаком каждому жителю Манштата. Кстати, вино из дуванчиков здесь просто отменное. Угу. Though most of the time I can only afford a bottle or two. Хотя обычно мне хватает денег только на
пару бокалов. I just heard about some thieves from the guards. Сказали мне о ворах. For the record, I like your guts for trying to steal the Holy Lyre de Hamel. Я восхищен вашей отвагой. Не каждый решится украсть небесную лиру. Even if you are fools. But we don't often get to see people like you. Хоть вы идиоты и редкие смельчаки. Прости, Дилюк, могу тебе сказать, то, что мы не просто смельчаки, но еще, блин, невезучие. It wasn't us that stole it. The real thief is still out there. Лиру забрал кто-то другой. This is the hotshot of the Knights of Favonius. Why would someone so aspiring steal Mondstadt's sacred treasure? Так, как же столь благородная особа может быть замечена в краже? Hotshot? Oh, so it's you. О, вспомнил, наконец. So, you and the bard are close friends? Близкие друзья, только однажды слышал, как он поет. Well, despite only being a passing traveler, you still offered your help to Mondstadt in its time of need. Несмотря на то, что ты не отсюда, ты помог нашему городу в трудную минуту. A shame you joined the Knights. Ты слишком хорош для Орда Фавониус. The Knights of Favonius. Inefficient right from beginning to end. Рыцари слишком осторожны. Они боятся сражаться ужас бури. And towards the Fatui? Weak and conservative. В переговорах с Фатуей они тоже не показывают особое умение их. Forget it. I don't feel like talking about it. Ну да, кто же захочет говорить об этом? Seems you don't really like the Knights of Favonius. Походу, ему не нравится Орда Фавониус. Just differences in approach is all. Он них с ним... Ой, блин. I have my own hopes for this city. Я вижу развитие города по-своему. Now, answers. Why did you steal the Holy Lyre? Зачем вам небесная лира? You sure you want to know? It could implicate you in the affairs of the Knights of Favonius. Уверены, что хотите знать? Возможно, у вас будут проблемы с рыцарями. That's fine. I somehow always end up implicated in their affairs. Для рыцаря он и так большая шишка. If I tell you the story with a performance, will you believe me? Позволь мне ведать эту историю в песне. It depends. I'll make my own judgment. Ну давай. Then will I get paid? Тогда вы не Your заплатите. reward will range from anywhere between 5 mora and the Holy Lyre. It all depends on your story. Твои истории. Very well. Let me put on a show. Представление начинается. Венди, нет. Господи. What did I just witness? То, что я сейчас услышал, This is confidential information. это секретная Why did you почему? let me know? Опа-на, секретная информация? Ты решил доверить мне? Why? Perhaps the winds are changing. Может, потому что ветер свое направление... поменял свое направление. What say you, Master Diluc? Interesting. Интересно? И все? Ё-моё. Give me some time. I'll organize some contacts. Дать ему немного времени, мне нужно... связаться с кое-кем. Outlander, as one of the knights, it seems you're not a suspect. Как член Ордена, ты вне подозрений. Blonde is the only description on the wanted poster. You should be safe.
В описании похитителей значится только светлые волосы. Тебе ничего бояться. As for the bard, however, it'd be better if you stayed in the tavern. А чё насчет барда? Будет лучше, если он останется в таверне. No problem. I like taverns. Ай, таверне. Блин, Делюк уже готов его ухерачить. Okay? Let's meet here tonight after the tavern closes. Здесь после закрытия. Ой, фух. Так. Чё там по квесту это? До сих пор ведь идем. Ладненько. Думаю, на этой ноте будем заканчивать. Так что всем спасибо за просмотр, если вы досмотрели до этого момента. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на канал, кто этого не сделал. Жмякайте колокольчик, вступайте в нашу группу Discord. Ну а с вами был Гильдмастер. Увидимся в следующих видео.